Пані Олена, дивіться, бо заговорили на цьому тижні, багато виступали на Київському оборонному форумі про те, щоб, щоб війна має перейти на територію Росії. Ми це говорили дуже давно, ще на початку наших ефірів. Я вас запитую: війна перейде на територію Росії? І дуже швидко. Uh, Очень то... быстро. Да. Смотрите, какие карты выпали, да. То есть, смотрите так, это наши збройные силы вторгнутся в Россию? Это украинские вооруженные силы вторгнутся в Россию, перейдут к Арбану. Mm. Это что-то у них свое. Uh -huh. Что-то у них свое. Ну, давайте так э, э, свое, да, это какое-то что-то изнутри, это какие-то протестные настроения в армии. Да. Э, я сегодня уже говорила, что им в Кремлевской табакерке написали, что им запретили пользоваться мобильными телефонами всем. Но это не с точки зрения безопасности, а с точки зрения того, что много жалоб они жалуются своим родственникам на плохое содержание, на mm -hmm. большое количество. Погибших, за этого много недовольства там ну, начинают родственники да. предъявлять. И а... там же а... они планируют им усилить заград отряды, что-то типа такого. Да. Ну, то есть это уже намек на то, что достаточно много недовольны. Дивіться, зараз просто почали говорити багато про те, що 300 500 км в глибину в Росії від кордону України. Там ми Українські збройні сили вражають цілі. Я вас питаю в карт питаємо: ця, ці, ці цілі, які вражаються, вони якось в співпраці працюють з, з, з тими, що в Росії мають повстати? або мають відкрити фронт в Росії. Тобто, це все не, це, це така співпраця, знаєте. Каждый под потрошки вносит свою маленькую ношу в в начале войны в России, в середине. Ну тут доля правды в этом есть. Mm -hmm. Открыть глаза на все происходящее на самом деле, правда? Окей. Mm -hmm. okay. uh... До конца 2024 года. То есть в цей промежуток там шесть месяцев осталось. Черезключится какие-то актёни боеведи на территории России? До конца 2024 года. Да? Начинается... Ну вот именно активных я не вижу. У них какая-то болезнь идет. Mm -hmm. Болезнь причем искусственно создана, я так понимаю, для того, чтобы вводить карантин, ограничения, чтобы вот не было как раз таки угрозы внутреннего конфликта. Что у них тут еще? И какие-то, как, не знаю, какие-то неожиданные события. страгічними последствиями. Я вас тоді питаю, для захоплення Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізьких областей Росії може знадобитися 5 років і до майже 2 мільйонів втрат живої сили. Давайте так, чи збудеться цей прогноз голови начальника Генштабу Збройних сил Великобританії, генерала Ролі Бокера? Через 5 лет. Да, что им треба, что они будут воевать 5 років, захоплять Луганщину, Донеччину полностью, Запорожье полностью, Хесонщину. Донецкую область захватят российские войска полностью. Донецкую область захватят. Не, ну, весь карта дурака, обнуление. Угу. Много хотят, они нет. Тобто... Що там? Запорожська область. Запорожська область, не Захладів. Запорожську область, захлеблені, Да. Тобто такого не буде. Ну, ми в це віримо, звичайно. Дай Бог. Дві секунди перейдемо на іншу тему. Подозреваемый, короче, нашли людину, яка стреляла в Фарион. Это она? це людина? Это в Днепре сегодня, да? да, да. Нашли э, парня, который стрелял в Фарион. Это вот этот парень стрелял в фаре. Этот парень стрелял в Фарион. Первая карта говорит нет. Может быть, он каким-то боком причастен? Нет, тут карты мне говорят, нет. Но каким-то боком он может к этому делу причастен? Но чтобы прямо это был убийца, я не верю. Хорошо, добре. Сегодня была розмова, была информация про те, что одна российская какая там националистическая организация взяла на себя провину, то есть что это она сделала, организовала убийство Фарион. Это правда? Российская националистическая организация. Да, она организовала убийство Фариона. Аренажrock... Ну, как это иллюзия. То есть, давайте так, по результату. Мы знаем, кто по чему, кто справді убил Фаріон, и кто их замолвил. Именно э, э, заказчик всего этого. Да, да, из замовника Настоящего и Настоящего веков... заказчика убийства Фариона мы узнаем. Настоящего заказчика убийства Фариона узнаем. Ой, тут он не один этот заказчик, тут группа людей. Ну, скажем так, я уже говорила, каким-то боком Кремль причастен к этому. Ну, да, Смотрите, мы... я не вижу на сегодняшний день, чтобы мы узнали настоящего заказчика. Именно настоящего заказчика. То есть, друзья, мы с вами не узнаем, может быть, больше его. Но, давайте, что вас спрашиваю. Вы видите, что она агентка ФСБ, или спецслужбы России была? Харион? Да. Харион была агентом была агентом. Ну, когда-то, да? Была агентом. Mm -hmm. Когда-то, да, смотрите. Ну, я так понимаю, она же была э, в партии. Да, она была коммунисткой изначально. Был... А в коммунистах? У коммунистов, да, там. Особенно если какая-то должность. Там ты обязан... Это может быть не агент, но спив сотрудничество какое-то, да. да. А как она открестилась від от них? Вот как можно было бы сказать, что вы же знаете, что агентов в минуту не бывает. Их же как-то там... Видите, вер... была она завербована? Вот это правильно. Да. Ирина Фарион. То, что она сотрудничает, ну, вынуждена была, да, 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 да. Может, это по работе, да. Фарион была завербована я люблю в свое время перинафтрион была завербована, была, была завербована, угу. угу. а может это быть, ну если мы говорим завербована Здесь не завербовано, здесь что-то другое. Здесь что-то другое. Вот какое-то сотрудничество, я не знаю, но другое. Опять же, сотрудничество. Угу. была ну, прям -то до, до останнего момента. Ну да, была, опять же, потому что э, по-другому она бы не могла занять что-то. Ну, получить ну, да. что-то. Ну, как было в советское время. Да. Я разумею. А... Ну, добре. Она робила свои вчинки в Украине, как сказать, за повелением спецслужб России. Эти же карты выпадают. Нет, тут карта повешенного. Ну здесь, скорее всего, здесь речь идет негатива нет. Ну вот в прямом смысле, как мы спросили. Здесь какая-то информация. Вот она могла давать какую-то просто информацию. Ну какую на государственные так кажут, уже. А, люди пытались. Прит... Люди пытались. А это и было причиной её, а, ну те, что на что стреляли, её ликвидного ну, убийства. То что она сотрудничала с КГБ, когда то Да есть ключ, что меня стреляли. Да нет. А, кстати, по картам там если взять, да? Не показала. Ну, в то время они возвращают нас карты ⁇ Дежавю ⁇ возвращают в далекое прошлое. Да. Те, кто вот даже сейчас да, занимают какие-то посты, но ну, из того времени да, не занимал, да. они точно так же сотрудничали. Вынуждены были сотрудничать. Это не означает, что они сейчас ждут на их деньги, да? Ну да. А вот люди питают, чи требовала ли на від в Российской Федерации? Почала деньги від Російської Ну типа від спецслужби, не там може бути. Я ді... паніла, будь-які А... Ні. А... Ну, слава Богу. жила за свої українські. Друзі, лібесеньки, ставим лайк не буде б не були, і пишіть, звідки дивитеся і донатьте на Збройні сили. Порошенко пропонують співпрацю нагороду за те, що він має здати Свенарчука. -Гейт, і цю всю історію. І він десь там живе біля нього, ее там вілли поруч. Чи здасть Порошенку Свинерчука? Піде на співпрацю з Віцем. Порошенко здаст, Свинорчука. Порошенка здасть Свинорченка. За гроші? Так. Да. Смотрите, які карти, так. Да. І не тільки только Свінарчука. Угу. Ну, чітко, віть, які карти випали. Тобто, все те, що було за його каденції, він зможе людей трошки, як сказати, за гроші, як, <змож> зможе відкрити всі таємниці, що були. Парченко за гроші відкривати таємниці, потім рейдове за його командирів. Не думаю, що... Ну, чтобы ты старший аркан справедливость, чтобы закрыли глаза на что-то, да? Ну да, ты его взяли на крючок, можно спитать, да? Тобто... Да, чтобы... Да, он... да, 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 да. Тут достаточно такие карты, да, с теми, кто он долгое время сотрудничал, да. То есть, по сути, ему сказала, а ты, а ты сдаешь свои, своих там попричников, правильно, разумею, В этом карте. Ну, тут же деньги еще фигурируют, понимаете? Угу. А, ему то есть, ты можешь быть платить, да? Да, тут деньги, я ж вам показала, денежка дає ему. йому okay. окей. Дружні безки рухаємося далі. А, пані Олена, про трошки про вибори в Америці. Чи офіційно висуне демократична партія, яка Харріс Харіс президенти? Одну. Чи буде два кандидати від демократів? Бо сьогодні пишуть, що вони хочуть її дуже швидко висунути, щоб ніхто інший не встиг теж подати сьогодні до Камала Харіс був кандидатом від демократів. Президент США а демократ. Единственным кандидатом демократа. Нет, здесь все не так просто, понимаете? Здесь здесь еще какие-то события произойдут. Должны видеть, они все время здесь прикрывают информацию. Все не просто так с выборами. То есть не спешите, подождите, оно все будет по своим местам. Ну, тобто це такий катковий будинок, який вони вибудовують, так? Да? Типа раз, раз, раз. Мабуть, вже зараз і Трампа вже знімуть, тому що по останніх підсумках Трамп програє вже їй на 20% у молодих людей. Давайте питаємо, і Трамп, давайте так, перше питання: чи знімуть Трампа з, з виборів президента, чи може йому, у, у його республіканців знайдуть альтернативу? Тобто буде два від республіканців і два від демократів. Трампа с немного слышал. Трамп будет тот, кто вместо Трампа будет кто-то другой. Ну, это будут пытаться делать. Понимаете, вот как Трамп, у меня тут десятка мечей, ему идет большая опасность. Mm -hmm. Еще Я... одного покушения. Без... Че заменять Трампа на кого-то Трампа заменит. <coughs> Трампа кого-то заменит... <coughs> Ну, на сегодняшний момент. Видите, на сегодняшний момент нет. Mm -hmm. Но могут произойти быстро какие-то события, да? Да. Когда могут это сделать, то есть как вариант кар карта выбора да, но потому что видите ему идет опасность, ну идет ему опасность. Да, конечно, ну тоже. Але, ну окей, то есть выборы президент Америки, мы что, бачим усса? Вот я, я вас... сколько смотрю последнее время, сейчас они вот просто, ну они просто прикрывают, еще видимо есть несколько, еще не прописаны какие-то варианты события до конца. А, которые стремительно работу, могут да? развиваться и ситуация может пойти совсем по-другому. Угу. Пытаюсь. Доля славянская, Краматорская, будь ласка. Славянская. Купаться. Давайте так спокойно. Да. Процесс славянская. Процесс Славянская. Сходя из сегодняшнего момента. Ну, не славянская это Украина, видите, показывает семья. А, Краматорськ. Сім'ї. Ну, опасность йде більша. Пація Краматорська. Процес Краматорська на секундішки. Сьогоднішній... Сім'я. Дай Бог. Сім'ї. Сім да, бо люди бачу, читаю в коментарях, що пишуть, що Боже, коли це закінчиться. А давайте подивимося. Чи одержують чи одержує Єрмак і Зеленський гроші з Росії? Єрмак отримує деньги з Росії. Бо люди пишуть, що ми тільки про Порошенка говоримо. Єрмак е, отримує деньги з Росії. Єрмак отримує. На сьогоднішній момент він отримує деньги з Росії. Ну смотрите на сегодняшний момент нет, а вообще это ну не напрямую какими-то там путями да такое вполне быть. Раньше? Угу. Не, но ну мы не можем говорить раньше, потому что например то, там у зеленского же был бизнес и фильмы вытрил. Ну понятно. -то, у Ермак тоже. А на сегодняшний день? На сегодняшний день. Ну нет, тут карта нет. На сегодняшний день Ермак получает деньги с средствах. Та ні, ну вітік тут Кремль і башня. Тобто башня це yeah. ж все дефінанс, яка говорить ні. Отак, доріги безки, рухаємося далі. Де б ви не були, ставте лайк, підписуйтесь на наші канали, будь ласка. Тому а ми рухаємося далі. Олімпіада, оця чи, бу... чи вдасться якесь перемир'я? Ну я не знаю, не буде його звичайно. Що ця Олімпіада і у війна в Україні? Що це поміняє, чи пройдуть собі Олімпійські ігри, як і нічого не бувало. Теракты, теракты, да, спрашиваю. Да, давайте подойдем. Теракты во Франции. Во время Ну, они готовятся, то есть работа сделана. И, ну, тут власти прям со всех сил, да, они прилагают все усилия, чтобы этого не произошло. Здесь еще не только теракты, здесь еще как-то молодежь, да, подстрекать да. молодежь каким-то негативным действием. Да, друзья, как, ну, скажите, скажите. Ну, есть опасность, есть опасность какого-то взрыва, пожара, ну, то есть опасность существует. Все зависит от властей. Надо сказать, сверх меры безопасности. Бо uh, зараз моя подруга при приїхала з Парижу. Вона зараз в Україні, в Києві, і вона каже, що там просто такі страшні зачистки. Вони там все чистять, зачищають, вивозять за межі міста, якісь бомжі, все там така стерилізація. А от одна знайома приїхала на декілька там якісь питання порішають з Німеччини, і вона каже, що в неї складається враження, що німці нам просто заздрять. Ну вони каже, вони навіть і не знають, що мож як можна жити, що ми насправді жили до війни набагато краще ніж вони. Я вас питаю, чи взяла чи одної з причин була, що ми живемо достатньо добре? типу, жили хорошо, хватить. Отак от така була позиція в європейців, коли оце знаєте, коли вони от зараз вони зрозуміли, що наші коли попали в Європу, вони побачили це відношення європейців, що це таки для них війна в Україні. Все-все таки знаете про то, что, значит, Ну, смотрите, здесь доля правда в этом есть, это правда. Им, смотрите, ну почему вот, э, почему когда э, Евросоюз да присоединяются да. страны, да. то есть им нужно что в первую очередь? Недра, земля, ресурсы. Да. да. Потому что я точно помню, когда Хорватия стояла уже, вот ее уже там, там. Должны, уже приняли все и там какой-то да. срок, что она вот там входит в состав. Сами хорваты простые, они да. не хотели да. Евросоюз, потому да. что они говорят, это ж, ну, поняли, вот это да. все. И что теперь? Ну, нет выбора выходит получается, да? У Украины? Ну, ну, мы ж, ну, смотрите, много Вы... мастеров не Европейский Союз на ближайший час. То есть вы видели и европейские... Нет, у меня тоже был расклад, что я вижу, что Европейский Союз не будет в том составе, в составе, в котором он есть. Какие-то кардинальные изменения. Окей. И питаю наша задачка, чи будет подрыв Печенежского водохранилища? Это у нас частина Харьковщины. Наверное, это Харьковщина все-таки. Печенежское? Как оно правильно называется? Печенежское. Это около... Це там, там, где у нас Салти, Ну, це там... Это выходит вид ворчальского краечек, там маленький есть, а основное его там допочинили... печени. что-то Печенька. К сожалению, да, тут это может быть. Может быть, здесь карта выбора. То есть каким-то образом, да, они... Ну, к сожалению, я вам чесно скажу, опасность ідеть. Ну таке. Дорогі Любесіньки, ставте лайк, де б ви не були. Е, і про Крим. Що у нас там буде в Криму в найближчий час, тому що вже така велика переписка, що коли там буде Крим, що Залужний казав, що буде брати Крим, його звільнили. Сильський сказав, що буде брати Крим, і теж мають звільнити, про про це в довго, довго говоримо. Що в Криму буде в найближчий час по обстрілами? Что в Крыму будет в ближайшее, время. в ближайшее время? Ну, спокойно точно там не будет. Видите, иллюзия да. спокойствия там точно не будет. Угу. Здесь как-то говорит, уезжайте, уходите. Ну, уезжайте. Угу. Да. Очень много боловны. Да. И вот смотрите, что я вам говорю. Они прекрасно знают, что они, видите, карта ухода выпала. Они прекрасно знают, что они будут уходить из Крыма, кремлевские. И видите, здесь они готовят нечто, нечто готовят э, подрыв чего-то, ну какие-то негативные действия, они что они готовят? готовят? То есть, ну очень много обволовано. Сейчас посмотрим, что они готовят. Что в они готовят в Крыму? Тут нехорошие карты, совсем нехорошие. Тут старший аркан, луна и башня. Это что-то связано с водой? Здесь еще отшельник. Это могут то, что мы говорили, какие-то шахты там или доки? Как оно там правильно? Ну да, типа, ну, не доки, там балоклавы, там не такие. Да, то есть подрыв, да. И по этим картам это как-то, это по этим картам идет радиационное или же какое-то нехорошее действие? Ну да, ну я говорю, говорю, что это по принципу не доставайся, ты никому, а своим они будут говорить что, ну, потому что там это произошло, поэтому мы, понимаете, это оправдание, опять же, для своих они готовят. Давайте, так. поэтому мы вынуждены, видите, мы, мы ушли, потому что... Видите, а давайте да. спитаем точнее, что россияне знищат, э, бухты Балаклавы, там, где у них, там ядерные, ядерные подводные, э, подводные човны стоять население уничтожил бог ты сами российские коллеги кремлевские уничтожил бог ты вот. ну они да там ну тут да все карты говорят да да mm -hmm. Я хочу сказать, что они там уже проводят какие-то работы, А вот таке останнє питання цікаве, Лена БПО. Правда, что найкращі навчені наши військові сейчас воюют в Африке, або там охрана в Объединенных Арабских Эмиратах? Пожалуйста, в Африке. Ну, смотрите, допустим, нет, хорошие, если на вопрос, да, есть как-то иллюзия. То, что там э, вою, присутні какие-то наші воєнні, это так. Да. Угу. Ну так, потому что були якісь місії, мабуть, я не думаю, що всі повернулися в ідеальному кількості. Отак, от ось от. От так от, такий у нас вечір, до гілбесенький, такий розклад, багато підняли цікавих тем. Поживемо побачить. Пані Лена, дякую їх завжди за розклад оптимістично і багато інформативно пройшлися по, по дуже багато тем діли. Дякую вам дуже. Бережіть себе, бережі тих, кого любите. До зустрічі. До побачення.